Привет, девчонки, меня зовут Елена, вы на моем канале. Надеюсь, вас не смущает мой голос. Я чуть-чуть заболела, но мне уже намного легче, поэтому приступим к нашей лепке, которую вам приготовила. Думала, пособирала дома, что видела, что не видела, чтобы придумать более такой сложный дизайн, но нифига не вышло, получилось все очень даже простенько. Помните, у меня эти типа камушки из посылки? Нашла у себя вот такие вот ленточки, которые ни разу не использовала. Видимо, там хотела когда-то, но вот только сейчас пришел их звездный час. Протираю липкий слой. Всегда перед тем, как делать стемпинг, я убираю липкий слой для того, чтобы лак для стемпинга хорошо лег. И взяла эту пластину, но потом передумала. Сейчас покажу почему. Она любой рисунок мне был слишком белый. Я хотела, чтобы оно там было нет такое, чуть там пролистание. И поэтому уже после там многих попыток я многие там рисунки пробовала печатать и выбрала все-таки другую пластину от Burn Pretty. И вот уже ее я использовала в этом дизайне. Убираю лишнее. Я скотчем не пользуюсь, как некоторые. Я использую вот этот валик для одежды. И вот в этом комплекте с ленточками и треугольниками нашла более такую тонкую полоску, потому что мне казалось, что более такая толстая будет слишком нагромождать мой рисунок. И так как все-таки дизайн будет на 4 ногтях, а не на 2, не на одном, и толстая полоска все-таки там, я считаю, неуместна. Кстати, шутить я сегодня не буду. Я сегодня такая серьезная. Так вот, прилепляем все это дело. Я взяла гель-краску от Beauty Luxe. Девочки, я их советую. У меня, конечно, не вся коллекция, но, честно, прям обалденные блесточки. Вот они на такой степени, не знаю, как сильно напичканные, очень пигментированные, очень блестят. Обалденные блесточки. Тут, значит, фольгу я обрамила. Перейдем. Этот клей для страз. Обзор сильно делать не буду на него, но на нем очень хорошо держатся стразы. Он у меня, кстати, находится там, где у меня ссылочка на топ без липкого слоя. И этим, вот, кстати, вот этим гелем для страз можно и делать вот эти вот капельки. Этот гель для страз, он без липкого слоя. Очень удобен на работе. Поэтому, кто его еще не купил, присмотритесь. И также этот треугольник. Я решила как-то, чтобы совместить вот этот мой камушек, который такой серый непонятный, и вот эту типсу, как-то вот их в одну. Я из этого треугольника вот этим гелем для страз также сделаю камушек. И мне кажется, очень даже будет интересно. И также, чтобы все эти типсы более-менее смотрелись одинаково, оформляю и этот камушек также этими блесточками. У Ленки все блестит. Этот треугольничек я оформляю также блесточками. И вот в этот треугольничек, а до этого нанесла матовый топ. Также наношу вот этот гель. Он обалденный, он так хорошо стоит. Им очень удобно клеить стразы. Он такой стоячий получается. И когда вы туда стразу запихиваете, он так ее и со всех сторон обрамляет. Мне он очень понравился. Прям советую. Единственный расход у него большой, потому что я выкладываю это на палитру. И вот маленького выложить невозможно. Делаю также следующее. Сначала подготавливаю, как бы сказать, фон. А потом уже будем лепить. Также оформляю следующее. Естественно, хотя это не естественно. У меня рисуночек одинаковый. И на последние типсы я беру то же самое, что и на первой типсе, только делаю это в другую сторону. Вот. В принципе, все подготовочка, это все такое быстренькое и шустренькое. И также, чтобы это было все интересненько и блестяще. И все равно, где бы я напихала, я везде стемпинг, я напихала везде эту фольгу или ленточки, как называют. Извиняюсь. На мой взгляд, все-таки дизайн оказался не перегруженным. На мой взгляд,
Дизайн получился очень такой даже интересненький. Также я покрыла его матовым топом. И вот эта полосочка, где у меня вот эта ленточка, я ее также оформила вот этим гелем для страз. И он такой получился такой выпуклый, более интересный. Такой можно пощупать его, полапать. Так что, девочки, присмотритесь, очень красивенький. Хотя, кому как. Это наша подготовка, которую мы сделали эти все 4 минуты или 5. Теперь приступаем к лепке. Я надеюсь, вы от моей озвучки сегодня не уснули. Так вот, я беру небольшой шарик. В принципе, даже очень даже большой. И в самом начале я работаю всегда вот силиконовой кистью. Я делаю именно форму, именно гроб так делаю форму, куда бы я хотела, чтобы этот листочек побежал. И потом уже кисточкой. Это моя самая любимая кисточка. Я ее использую только ее. У меня несколько экземпляров еще лежит в полочке новенькие. Я именно выпрямляю, убираю вот эти вот, как сказать, прорезы, которые я делала силиконовой кисточкой. И когда мне нравится результат, его, естественно, можно просушить 5 секунд. Но если я знаю, что я этот листочек не задену при лепке, не буду накладывать один на другой, то, в принципе, я не просушиваю. Но если вы только начинаете работать с лепкой, я бы посоветовала просушить те же 5 секунд, как говорится, зиха, да. И вот. И также делаю второй лепесточек. Естественно, у меня случаются такие казусы, где мне листочки нравятся. Это также самое можно убрать пушером и начать по новой. Также без проблем. Где-нигде я приподнимаю листочки, опускаю, и тогда дизайн как раз вот показывает свою вот эту воздушность, показывает вот этот 3D-эффект. И очень даже интересный. Я решила на этих 2 листочках остановиться. Мне показалось это достаточно. Теперь приступаю ко второму типсу, где у нас треугольничек. Там я взяла чуть побольше кусочек. И так же, как и всегда я начинаю именно силиконовой кисточкой. Я начинаю делать себе форму. И в этот раз я сделала такой двойной лепесточек. Это более такая сложная лепка. В принципе, можно остановиться и на одном лепесточке, как в первом случае. Просто сделать его, допустим, более другим, более в другую сторону. Или повторить. Повторить это тоже сложно. И, естественно, беру опять кисточку и уже ей помогаю, вытягиваю, выглаживаю поверхность, чтобы она уже более была похожа на лепесточек, а не на что-то такие непонятные. Вот, я это все выгладила. И, насколько я помню, я потом взяла еще раз дотс и попыталась дотсом, как сказать, более такие прожилочки сделать или что, но нифига не получилось. Бросьте эту затею. Поэтому потом попыталась выгладить. Тоже фигово получилось. Но я тогда уже болела, поэтому я себя извиняю. И на второй лепесточек я сделала его таким более таким мелким. И тем самым, мне кажется, сам вот этот цветочек-лепесточек, не знаю, как это назвать, он получился такой более воздушный. И когда вы делаете дизайн на 2 ноготках, мне кажется, не стоит повторять одно и то же. Наоборот, тем-то он и интересный, что на одной стороне типа такой лепесточек, а на второй в другую сторону. Вот. Лепесточек я подогнула с одной стороны, там с другой стороны, загнула там уголочек и все. Кстати, лепила я в этот раз гель-пластилином от GD Coco. И вот в серединку я поставила стразинку именно вот этим гелем, который от Beauty Luxe для страз. И вот такой вот дизайнчик у меня получился. Очень даже интересный, милый, на мой взгляд, такой нежный, совсем не осенний, но может менять цвета. Приступаем ко второму дизайну. Я взяла пластину Opatego, и мне понравился вот этот рисуночек, который с паутинкой, очень даже интересненько. И, на мой взгляд, он так вписался хорошо именно в этот дизайн. Кстати, девочки, у кого проблемы со стемпингом, пожалуйста, напишите у меня, и я постараюсь или выйти в эфир, или создать такой видосик, где обсужу именно ошибки при стемпинге. Если у вас есть вопросы, пишите, я видео сниму, как только выздоровлю.
Я взяла этим штампом, как оно, убрала лишнее и нанесла это все на 4 своих ноготка. Также я взяла вот такой вот блестящий зеленый, именно чтобы было вот такой вот какой-то отблеск. И мне показалось, что так будет интереснее. Не просто белое, а что-то там блестящее. И наношу также матовый топ. У меня матовый топ прям мой любимец. У меня их очень много матовых топов, но я обожаю матовый топ от Beauty Luxe. Он обалденный, он прям бомбический. И буду использовать гель-пластилин от фирмы GKO, по-моему, номер 18. Я его показала. Да, S18. Такой красивый, бордовый, обалденный цвет. И покажу более такой сложный цветочек. Хотя сложность только во втором ряду, где надо аккуратненько выкладывать второй ряд. Первый ряд мы делаем, как и в прошлом раз. Рядом составляем лепесточки. Также можно не просушивать, можно и просушивать. Раньше я всегда просушивала. Я всегда боялась, что, не дай бог, там смету, не дай бог, чего-нибудь. Использую, опять же, свою кисточку любимую. И все 3 лепесточка, которые буду лепить, я буду лепить без просушки. Но советую, если вы только начинаете работать именно с гель-пластилином, советую работать именно с просушкой. Если вы работаете на глянцевой поверхности с пластилином, то я бы советовала вот эту поверхность, где будет находиться листочек, пробафить именно пилочкой. Я люблю именно пластилин, мне нравится, как он смотрится именно на матовом топе. И матовый топ я уже не бавлю. Именно хорошо приминаю его силиконовой кисточкой, прям вот хорошо втаптываю. И вот уже 200 раз делала на себе или на девочках, на моделях делала лепку, она прекрасно носится. Даже потом сложноватенько ее спилить. Она не слетает, именно надо ее спиливать. И также помогаю себе силиконовой кисточкой. И потом уже, когда мне нравится именно очертание моего лепесточка, который я создала там себе в голове, помогаю себе. Кисточку я смачиваю все время в жидкость для снятия лака без ацетона. Он у меня просто рядом стоит. Хотя у меня все 2 жидкости стоят рядом, но я использую чаще жидкость для снятия лака. Я окунаю именно ватный диск, ложу его себе рядом на поверхность и вот просто саму кисточку так вот протираю. И вот. Теперь мы делаем второй слой. Давно уже делаем, я просто заболталась. Аккуратненько ложу лепесточек, аккуратненько его придавливаю, вот это начало, где должно держаться лепесточек. И уже кисточкой помогаю себе, но не давлю так сильно, потому что пластилин более мягкий, чем Beauty Luxe. Он от GKO они более такой покладистый, более мягкий, поэтому я не сильно придавливаю. Пока у нас просушивается полностью 60 секунд первый мой типс, я занимаюсь второй. На этой типсе мы будем делать практически то же самое, только в другую сторону. Но тем не менее я решила показать вам, как я делаю второй типс. Также ложу рядом 3 шарика, не просушивая, делаю 3 лепесточка. Я кручу всегда типсу в разные стороны, чтобы понять, как мне удобно, как мне неудобно, куда лепесточек должен пойти. И вот именно грубую форму я делаю силиконовой кисточкой. Потом уже, когда я понимаю, что хватит ли она, беру мягкую кисточку и уже ей выглаживаю поверхность. Она очень мягкая и податливая, и хорошо справляется с пластилином. Пластилин от Beauty Luxe, он более такой жесткий. Мне все-таки вот по консистенции в плане плоской лепки нравится больше GKO. У меня очень большой выбор этих цветов, и я очень даже люблю их смешивать. Они хорошо, прекрасненько смешиваются, и очень даже удобно ими лепить. И также делаю второй ряд, когда я уже просушила первый ряд, естественно, я просушиваю. И на втором ряду также добавляю пару лепесточков, и на этом наш дизайн готов. Добавила пару стразинок тем же самым гелем, который из тюбика Beauty Luxe для стразиков. И на этом у меня все. Очень симпатичненько, нежненько получилось. Надеюсь, вам понравилось. Пишите ваши комментарии.
Будет интересно почитать ваши отзывы. На этом у меня все. Спасибо за просмотр. Пока. Пока я тут снимала, я уже сбегала, обняла туалет, выпила 100 грамм лекарства. Надеюсь, я прекрасненько все озвучила. Спасибо всем, кто мне пишет с выздоровлением. На тот момент, когда видео выйдет, я надеюсь, я уже выздоровлю, и все пойдет как и раньше. На этом у меня все. Пока, девчонки.